«Техасская резня бензопилой» — это серия фильмов ужасов про маньяка с маской на лице, сделанной из человеческой кожи. Всего серия насчитывает 8 фильмов. Из них 5 классических, 2 ремейка, которые мне понравились больше всего, и 1 приквел, он же перезапуск франшизы, вышедший в 2017 году под названием «Техасская резня бензопилой. Кожаное лицо». Хоть все фильмы и являются продолжением одной серии, все же история в них немного разнится. Поэтому я взял на себя смелость и решил соединить события самого первого фильма «Техасская резня бензопилой» 1974 года и дополнить историю ремейком 2006. В оригинальной серии имя персонажа Бубба Сойер, а в ремейке его уже зовут Томас Хьюитт, и чтобы вы не путались, я буду называть его имя из оригинала. Приквел 2017 года в расчет я брать уже не стал, так как он отошел от оригинальной серии, да и нет там никакой техасской резни бензопилой, ни кожаного лица, просто сумасшедшие подростки. Такой типичный кровавый слэшер с якобы поворотным твистом, так что его затрагивать никак не будем. Ну а теперь мы подобрались и к самой истории кожаного лица. 1939 год. Штат Техас, город Фуллер. Молодая девушка по имени Слоун, будучи на 9-м месяце беременности, вынуждена работать на мясоперерабатывающем комбинате братьев Ли. Ведь в этом богом забытом городе это единственное место, где можно заработать хоть немного денег, не считая заправки и закусочной возле дороги под названием «Последний шанс», где проезжающих мимо путников кормят плохо прожаренным мясом. Несмотря на свое положение, беременная Слоун огромным тесаком рубит мясо. Внезапно ей становится плохо. Девушка говорит боссу, что ей нужно срочно выйти в туалет. По ее лбу скатывается холодный пот, и она падает в обморок. К девушке подбегает один из работников, чтобы оказать помощь. Но директор командует, чтобы тот не вмешивался. На фабрике и так полно работы. Директор наклоняется к Слоун и с презрением говорит: «Вот что бывает с теми, кто выпивает на работе». Внезапно у девушки наступают схватки. Она кричит, и у нее начинаются роды. «Черт возьми, да что с тобой происходит? Заткнись и хватит орать», — говорит директор. В глазах у девушки темнеет, она замирает и перестает дышать. Директор осматривает ее тело и видит что-то кровавое, какой-то бесформенный кусок мяса. Спустя секунду это что-то издает плач. Это младенец, мальчик. Вероятнее всего с патологическими отклонениями. Внешне он не был похож на здорового ребенка. Лицо было обезображенным, кожа красная, вся в складках и царапинах. Явно этот уродец не проживет и часа. Директор заворачивает новорожденного в фасовочную бумагу и выбрасывает в мусорный контейнер. Остальным работникам он велит помалкивать, угрожая им увольнением. В это время возле мясоперерабатывающего комбината, разыскивая что-нибудь поесть, бродит женщина по имени Люда Мэй. Роясь в одном из мусорных контейнеров, женщина замечает, что один из свертков бумаги шевелится. Мэй разворачивает его и видит младенца. На лице женщины умиление, она расплывается в улыбке, прижимает дитя к себе и уносит домой. Новая семья принимает младенца и растит как собственного. Они его любят, заботятся, только вот для них он скорее не как человек, а как домашнее животное.
Ему дают имя Буба Сойер. Мальчик растет. Его умственные способности сильно отстают в развитии. Разговаривать он так и не научился. Вместо слов он просто мычит или издает какие-то звуки. Старшие приемные братья издеваются над ним и насмехаются над внешностью. В возрасте 9 лет он начинает помогать семье по хозяйству и разделывать туши забитого скота. Уже в столь раннем возрасте у него отчетливо проявляются психологические отклонения и садистские наклонности. А свое обезображенное лицо он начинает скрывать от взглядов и заматывать тряпками. На что отец говорит ему: «Для работы на скотобойне красота не нужна, малыш». В 12 лет Буба Сойер делает свою первую маску из шкуры теленка. В семье его начинают называть кожано-мордый, мальчик или малыш, а данное ему имя постепенно отходит на задний план. И хоть все эти люди считали Бубу частью своей семьи, любили его и заботились, но за каждую провинность его жестоко наказывали. Постепенно его воля оказалась полностью в подчинении у семьи. Мальчик перед ними испытывал животный страх, но в то же время был им предан и очень сильно уважал. При виде чужака он испытывал панику и боязнь, но в то же время был готов, словно собака, сорваться с цепи и разорвать незнакомца, который, по его мнению, мог причинить вред его семье. Позже, когда Буба Сойер немного подрос, его устраивают на тот самый мясоперерабатывающий комбинат, где много лет назад он и был рожден. С утра до вечера Буба Сойер освежевает туши скота. Такая работа ему вполне по душе, ведь она утоляет его интерес к жажде крови и убийству. «1969 год. Братья Ли объявляют о закрытии мясокомбината. Сотни людей теряют свои рабочие места. Тихий город Фуллер начинает пустеть. В день закрытия фабрики на рабочем месте остается лишь Буба Сойер. Он, как обычно, рубит тяжелым тесаком мясо. Спустя годы он стал взрослым мужчиной с интеллектом ребенка. Его рост около 2 метров, а вес порядка 150 килограмм. Помощник директора в грубой форме велит убираться ему домой и называет глупым животным. Позже, в этот же день, когда на фабрике никого уже не осталось, а директор собирал последние вещи перед уходом, к нему в кабинет наведывается Буба Сойер. Директор велит ему сейчас же проваливать отсюда. В этом городке не осталось никого, кроме твоей семейки. Хотя эта помойка как раз для вас. Эти слова стали роковыми для него и прозвучали для Бубы как команда «ФАС». В этот день он убил свою первую жертву, забив ее молотком.
На столе в кабинете Буба Сойер увидел бензопилу, которая за долгие годы так сильно полюбилась ему, ведь орудовать ей приходилось довольно частенько, распиливая туши на несколько частей. Все человеческое окончательно исчезло в нем. С этого момента его имя «Кожаное лицо». Когда стало известно об убийстве директора фабрики, единственный шериф на всю округу, который тоже хотел покинуть эти места, наведывается в семью Сойеров. Там он берет с собой его дядю, и уже вдвоем они едут искать Бубу Сойера. Когда они его находят, и шериф выходит из машины, чтобы его задержать, в это время дядя берет ружье и убивает шерифа. С этого самого момента уже дядя становится лицом закона в городе Фуллер. Теперь всех, кто забирается в эти края, отныне ждет печальная участь. Они будут пойманы и съедены семьей каннибалов. А их обглоданные останки будут подаваться проезжающим мимо туристам в той самой закусочной у дороги под названием «Последний шанс». Вот такая история из оригинала и ремейка 2006 года у меня получилась. Возможно, я где-то и накосячил, что-то не договорил, как, например, с именами членов семьи, так как в оригинальной серии фильмов у него есть и братья, и дедушка, а потом выясняется, что там вообще семья Сойеров насчитывает человек 6, и даже в дальнейшем у Кожаного лица появляется дочь. Все это я решил пропустить, стараясь в основном внимание сосредоточить именно на Кожаном лице. Кстати, прообразом Кожаного лица послужил маньяк по имени Эд Гин, чья история, конечно, отличается от киношной версии, но какая-то схожесть есть. Работа на ферме, убийство людей с последующим изготовлением из их кожи одежды, а из костей домашней утвари. Понравилась или нет такая история, собранная по частям из разных фильмов, пишите в комментариях. Также не забывайте участвовать в опросе на следующего персонажа, который находится в правом верхнем углу. Еще интересно почитать ваше мнение, зашел ли новый формат такой скульптуры. Потому что я понимаю, контент надо преображать, а то одно и то же все-таки приедается. Поэтому решил поэкспериментировать и внести что-то новенькое. Ну и спасибо всем за внимание, всем удачи и всем